Что у нас сегодня волны нету телека. Но у меня заколонка есть. Все нормально в мире. Так, ладно. Смысл такой. Привезли мне кольца. И вот все понятно. Вот он размер. Ну вот понятно, 3 размера. Ну то есть очевидно. Так, дальше что у нас? Головка готова, все помыто. Поддон помыт. Все приготовлено для сборки. Меняем кольца. Дальше покажу уже, когда распредвалы поставлю.